Сучкорез 3202РВ металлический с храповым механизмом и удлиненной рукояткой 570 мм. Сучкорез предназначен для среза веток диаметром до 40 мм. Режущее лезвие имеет теплоновое покрытие, что препятствует ржавчине и налипанию листвы. Резиновые буфера снижают нагрузку на запястье. Длинные и прочные рычаги облегчают работу. Нескользящие ручки обеспечивают безопасность в работе. Рекомендации к использованию: хранить сучкорез в сухом месте и после применения смазывать машинным маслом.